У травні 2005 року співачці Кайлі Мінох діагностували рак молочної залози. Кайлі стійко сприйняла вердикт і скасувала всесвітнє турне, пообіцявши повернутися на сцену. Гнів, відчай, сльози сьогодні усе це позаду. Попереду довгоочікуване весілля, успіх і слава. Зірці фільмів Пережити Різдво та Елвин і Бурундуки Крістіні Епплгейт – Лікарі діагностували рак на ранній стадії. Втім, аби здолати хворобу, знадобилося хірургічне втручання. Актриса втратила груди, але не впала у депресію, а навпаки, продемонструвала справжній характер. Перемогти хворобу допоміг коханий, який не залишав актрису ані на хвилину, і переконував, що її тіло, як і раніше, привабливе і сексуальне. Вже через місяць після операції Крістіна з'явилася на червоній доріжці під час церемонії вручення Еммі. Вона випромінювала радість і впевненість у собі. Так зробив мене сильнішим. У певному сенсі, хвороба стала для мене благословенням. Вона навчила мене боротися, і я не збираюся здаватися, каже Крістіна. До речі, такої ж думки дотримується і співачка Лайма Вайкуле, яка поборола цю хворобу на початку 90-х. Лайма каже: я підійшла до краю свого життя, звернулася до релігії і стала сприймати все зовсім інакше. Ця формула допомогла співачці, і сьогодні, спостерігаючи за її успіхами, важко повірити у те, що ця приваблива, сильна жінка колись була смертельно хвора. Ще один приклад відчайдушної боротьби продемонструвала успішна і заможня письменниця Дар'я Донцова. Рак 4 ступеня. Це пролунало наче вирок Лікарі давали їй три місяці життя. Дар'я Донцова перенесла 18 операцій, курси хіміотерапії та опромінення і вижила. Сьогодні власним прикладом вона показує жінкам, які перебувають за межею відчаї, що цю хворобу можна здолати попри усе, навіть якщо окрім тебе у це більше ніхто не вірить. Тож вихід є завжди, а ось яким він буде, залежить лише від вас. До речі, от е, в цьому е, сенсі я хотіла би, щоб ви розвіяли певний міф з приводу того, що е, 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 обстеження молочних залоз є надзвичайно е, болюче, небезпечне, його можна робити тільки, наприклад, після 35 Если мы говорим о рентгеновском обследовании, маммографии, то существует такое мнение в медицине, что до 40 лет нежелательно это делать. И, по крайней мере, не злоупотреблять этими обследованиями. Но это запрет, скажем, на маммографии до 40 лет, это не влечет за собой невозможность диагностировать рак на ранних стадиях в более молодом возрасте, потому что в нашем распоряжении есть и аппараты ультразвукового обследования, есть МРТ, который абсолютно не несет за собой никакой лучевой нагрузки. Було б бажання обслідуватися в відповідні сроки. Ще такий один акцент для наших глядачів, адже не всі е, пухлини молочних залоз це є виключно рак. Ми ж маємо не тільки злоякісні, але і більшість доброякісних пухлин, правда? Звісно. Не всякое уплотнение молочной железы есть опухоль, прежде да. всего, и в большей степени не есть рак. Вот. что Силу... меня нет ничего, паниковать, когда даже само выявили какой-то перепоторный какой Конечно. Более того, э, вот в моей практике большое количество женщин приходит, вы знаете, вот проблема я нащупала у себя, то образование, когда мы смотрим, мы не видим вообще никакого уплотнения. Многие женщины начинают испытывать дискомфорт, говорят, извините, что мы вас потревожили, я на говорю наоборот, вы, умничка, вы молодец, что пришли и обратились. И мы сняли эту проблему, но это было бы значительно хуже, если вы обнаружили не пришли, а когда мы уже вмешались в ситуацию, то было бы уже поздно. Поэтому любое подозрение, любое сомнение должно заканчиваться вердиктом врача-специалиста. Пане Игорю, так все ж таки методы профилактики, то есть, тоже Знаючи, які найбільш ймовірні причини можуть привести до такого захворювання, то може ми трошечки більше сконцентруємося на тих моментах. Ну, наприклад, чи передається рак генетично, чи це є генетичне захворювання? Це також дуже важливо, що хвилює наших глядачів. І далі, якщо можна, по в принципі, куріння алкоголь, ми вже говорили, правда? Е, е, урбанізована країна, вживання молодими жінками протизаплідних е, е, заходів, так, відповідно, чи це е, якраз дає нам е, поштовх до частоти, збільшення частоти розвитку раку. Якщо можна, оці питання. Ну, прежде цього. не существует такого убеждения в онкологии, что рак наследуется. То есть до настоящего времени гена, который отвечал бы за возникновение злокачественной опухоли, не выявлено. Однако действительно в... обнаружена определенная закономерность возникновения рака в определенных семьях. Если мы говорим о том, что это не обусловлено генетической передачей заболевания, то мы можем говорить о другом, о том, что, э, что передается из одного поколения в другое. Передаются привычки жизни. Mm -hmm. Это привычки питания, это привычки вредные, это привычки совершенно можно перечислять какие. И, скорее всего, тот образ жизни, который дети наследуют от своих родителей, чаще всего является основной причиной возникновения рака. Добрый день, меня зовут Михаил Марчук, я работаю шеф-поваром и сегодня представляю торговый дом Organic Era и органическое движение в Украине. Сегодня мы будем готовить э, простой весенний салат из апельсина, огурца, моркови, редиски и зелени. Для этого нам понадобится апельсин, огурец, морковь, редиска, немного руколы и для заправки возьмем э, уксус винный, мед и лимон и, естественно, оливковое масло. Ну что, начнем? Сначала нужно разделать апельсин разделаем его на филе вот таким вот образом срежем э, верх, верх и низ обрежем вот таким образом бока сверху мы разрежем кругляшки огурца немножко помнем и дадим ей э, немного времени для того, чтобы она пустила сок. Стало немного помягче. Мы нарежем теперь редиску. Ее тоже нарезать легко и просто вот такими вот тонкими колечками. И теперь последний штрих это э, приготовление самого соуса, самой заправки. Я предварительно растворил мед с лимонным соком и винным уксусом ну, в, в одинаковых пропорциях. Я взял ложку, чайную ложку меда, чайную ложку винного уксуса и половину, выдавил половину сока, половину лимона. Вот все, все это хорошо, хорошо растворил, размешал немножко подсолил, растворил соль. И теперь нужно добавить сюда оливковое масло. Опять же хорошо перемешав, тщательно так, чтобы образовался красивый соус. Вот, теперь в нашу морковь, которая уже стала более мягкой, такой блестящей, пустила сок, мы добавляем пучок руколы небольшой хорошо все перемешиваем, так чтобы вот трава, зеленая трава яркая перемешалась с оранжевой морковью. И выкладываем всю эту шапку сверху нашего салата. Вот такой вот получился легкий овощной салат. Приятного аппетита! Будьте здоровы! Бо то є така думка, що все ж таки е, проблема раку і, за, і, і цей діагноз краще лікується за кордоном. Наша медицина прекрасна, і я справді стою горою за нашу медицину, знаючи, наскільки великих поступів вона має. Чи справді такі дещо про здобутки нашої української медицини в цій галузі? У нас в нібитті є, отошли ті времена, коли рак лічився У одного врача так, а у другого врача по-другому. А в каком-то городе далеком проживал okay. еще какой-то самый умный врач, который имел свой метод. У нас это практически не существует. У нас все злокачественные опухоли у людей в Украине лечится по международным стандартам, которые абсолютно четко прописаны. И нарушение этих стандартов является неправомерным и может, в принципе, караться даже в административном порядке. Если прописано, что при такой стадии, допустим, рака молочной железы показано такое лечение, где оно будет оказано? Париж, в Париже, в Нью-Йорке, в Киеве, в Мелитополе. Один будет один и тот же. И препараты одни и те же. Это если мы говорим о медикаментозном лечении. Теперь мы говорим о хирургическом вмешательстве. И это основной пока что метод лечения. Я с гордостью могу говорить, что в Национальном институте рака под моим руководством разработана принципиально новая доктрина лечения рака молочной железы. Я ее чуть-чуть раскрою. Прошу А, дуже, а ця... вам всем судить, насколько она в сравнении со стандартами хирургического лечения. Я считаю, что вы не имеете на то право можете это сказать. Я поэтому с большим удовольствием приступаю. Дело в том, что э, я... Будучи мужчиной, тем не менее прекрасно осознаю, какая травма, не только физическая, а в большей степени психологическая, является это заболевание для женщины и понимание последствий радикального лечения. Я прекрасно понимаю, что значит для женщины лишиться молочной железы. Женщина в такой ситуации... Она в большей степени думает именно об этой Может, стороне. Может, не так, что она как она втратит этот орган? Совершенно верно. И она именно в большей степени э, не хочет э, перейти в состояние инвалидизации, и она в меньшей степени думает о том, чтобы как будет жизнь ее сохранена или нет. Поэтому э, я поставил четко перед собой задачу, понимая это, что э, лишение молочной железы у женщины влечет за собой очень много последствий. Это самые простые вещи. Изменение ее гардероба, это невозможность носить определенные вещи, те, которые она носила до этого, особенно в весенний-летний период. Это невозможность э, посещать э, общественные места. Такие как пляж, бассейн, сауна и так далее. Это определенные сложности со своим партнером, партнером по жизни и и так далее, и так далее. Их очень много. Именно поэтому медицина говорит, что каждая четвертая женщина, которая перенесла радикальное лечение по поводу рака молочной железы, испытывает суицидальные мысли их посещают. Настолько эта проблема высока. Поэтому э, Украинская онкология, Национальный институт рака поставили перед собой такую задачу. Мы обязаны обеспечить не только э, жизнь э, пациента после радикального лечения. Мы должны абсолютно синхронно обеспечить очень высокое качество жизни нашего пациента. Во что это реализовывается? Если поступает женщина к нам и, допустим, в силу возрастных особенностей ее молочные железы подверглись возрастной деформации, мы предпринимаем хирургическое вмешательство на больной стороне удаления полностью опухоли и одновременную пластику молочной железы с одновременной коррекцией противоположной железы, которая uh -huh. здорова, uh -huh. под оптимальную форму. Э, форму уже вновь созданной. Я немножко сложно так і ну, ну, так, Надеюсь. тобто ви забираєте пухлину, забираєте причину, проблему, і разом з тим ви віддаєте э, якість життя збільшуєте. Ми, ми робимо реконструкцію форми. нової е, э, желези в абсолютно ідеальній формі, яка розраховується. Пластична хірургія молочних залоз это, відразу. Це необхідний компонент лікування, щоб Прийдя к нам, женщина, з хворим чоловіком, покидала наше учреждение з улыбкою на устах і з вновь созданої груддю. Виключно таке на закінчення особисте питання. Що саме штовхнуло вас на те, щоб? Обрати серед медичної професії саме цю вузьку і таку необхідну і таку вкрай важку професію лікаря-онколога і розвинути її на такій високій-високій щаблі в Україні, бо справді ви робите дуже багато. Я вам скажу правду. Діло в тому, що я йду на роботу. для того, чтобы получить удовольствие. И я свою работу не воспринимаю как очень тяжелый физический и психологический труд. Тот момент, когда я нахожусь в операционной, это самый счастливый период моей жизни. Я именно там в операционно черпаю жизненные силы для того, чтобы жить, развиваться, получать удовольствие от жизни. Поэтому мне не совсем понятно, я бы мог бы, конечно, отвечать, осознавая свою ответственность перед человечеством, я именно пошел на этот тяжелый до себя шаг. Но говоря правду, я говорю о том, что я не считаю, что это для меня профессия такая очень тяжелая и такая, знаете, какая-то супер человеческая. Это та работа, которая доставляет мне удовольствие, особенно отдаленные ее последствия. Когда вы встречаете своих пациенток э, в кафе с за ман... кавою с, с маленькими детьми. И... Уже с... после ваших втручаний. Ще після ваших втручань. І на цій оптимістичній абсолютно ноті дозвольте завершити нашу розмову і нагадую нашим телеглядачам про те, що в нас в студії сьогодні був директор Національного інституту раку, заслужений лікар України, доктор медичних наук, професор Ігор Борисович Щепотін. Дуже дякую вам. Дякую. І на завершення хочу ще раз проголосити, що жінкою бути легко і здоровою також варто лише прислухатися до порад наших фахівців. А ще хочу подякувати нашому постійному партнеру Київському центральному будинку Меблів за можливість зустрічатися з цікавими гостями у нашій затишній вітальні. Я з вами прощаюсь вдалого вам дня.